Поехал дальше? Охуеть, уехал. Подожди, надо остановиться. И, собственно, по его инициативе был в свое время принят закон о школьной форме. Да, каждый регион могут определять ее самостоятельно, но тем не менее... Да ты, блядь! Всякие атрибутики от этой школьной формы отрезаны. У нас есть исключительный регион, конечно, один, который все знают, как называется. Вот, на него... Отключено внешнее питание. Слушай, а ты на Беликате куда едешь? Ты, блядь, тихо, ёбаный в рот! сука, берег! Ох, блядь! Ёпта! Это с кем? А с кем это, блядь, как это случилось? Что там? Хорош. Охуеть, блядь. Бабушка, пидорас, ебаный, кто? Опа! Смотри, фура с моста свалилась. Офигеть, блин, зафиксировала, нет? Блядь! А, блядь! Сука! Блядь! Блин, а! Сука, ну ёбаный в рот! Талия, ну и все остальное. Есть, да.
Иван, тупая, что ли? Да. И кажется сейчас ты хочешь, чтобы я Тоже почти. Тварь! Мудак, сука! Ой, блядь! Ой, ёб твою мать. Пиздец. И чё он едет? Скорую вызывайте, срочно! Опа! Авария! Что, сейчас вот? Да, сейчас остановимся, у нас здесь запись регистратора. Ну ладно.